У нас новый, огромный, да еще и угловой, открытый 3D камин в современном стиле хай-тек. Катеты 1,30 м, передняя часть 1,82 м. Еще вдобавок имеется выдвижной ящик. Выдвижной ящик, если честно, я не сильно рекомендую, потому что лишние зазоры какие-то получаются. Без него, мне кажется, смотрелось бы лучше, но это пожелание заказчика. Установлен очаг с эффектом 3D живое пламя. Длина линии огня 80 сантиметров, автоматический очаг. Про него уже у нас много видео. Здесь 3 цвета. Верхушка светло-бежевая эмаль, низ серая эмаль и задняя стенка черная эмаль. А вы можете выбирать любой цвет и любой размер.